Приветствую вас, дорогие автолюбители. Представьте себе такую ситуацию. Вы подходите, как ни в чем не бывало, к своему автомобилю для того, чтобы поехать на работу либо по каким-то своим делам. И по какой-то причине, например, сигнализация перестала работать, сел аккумулятор, и возникла надобность открыть автомобиль с помощью простого ключа. Вы подходите к автомобилю, хотите ставить ключ, но он не входит полностью в замок, потому что там замерзла вода. Что же делать в такой не очень приятной ситуации? На самом деле есть простое решение, называется оно размораживатель замков. Что такое размораживатель замка? Это смесь изопропилового спирта и силикона. Изопропиловый спирт или этиловый спирт, он хорошо растворяет лед, потому что у него более низкая точка замерзания. И силикон в составе, он является хорошим смазывающим компонентом для того, чтобы вы смогли растопить лед и открыть замок без каких-либо закусываний. Значит, есть такие вот простые тюбики, которые просто имеют обычный носик. Вы подносите его к замку, нажимаете, и смесь попадает в личинку замка. Есть также вот такие вот интересные баллончики. Там уже данная смесь находится под давлением. Они имеют такой носик, очень удобной формы, для того, чтобы можно было вставить его в замочную скважину и слегка нажать, тем самым распылив размораживающую смесь в замок. После чего какое-то время необходимо дать этому составу подействовать. Вы берете ключ, вставляете его и с легкостью можете повернуть, как открыть, так и закрыть. Вот и, собственно, все. Мы рекомендуем поступать следующим образом. Просто в кармашек кинуть простой размораживатель. У них цена колеблется там от 100 до 200 рублей. В любом автомагазине они продаются. Просто киньте в карман, места много не занимает, но если возникнет подобная ситуация, вы как фокусник легким движением руки достаете волшебное средство, размораживаете лед в замке, вставляете ключ и открываете ваш автомобиль без каких-либо проблем. Вашим автомобилям не ломаться. Желаю вам комфортного вождения, ни гвоздя, ни жезла на дорогах и удовольствия за рулем.